Хранитель равновесия. Повесть о вечной душе. Глава 1. Разговор на берегу океана времени в одном таинственном измерении, где над лазурными облаками плыли хрустальные замки, а реки текли чистым, светящимся нектаром, жил мудрец по имени Сундар Гауранга. На его лице время оставило благородные следы, его бритая голова благородной формы отражала мягкий свет, а голубые глаза сияли такой чистотой и глубиной, словно в них отражалось само вечное небо. За свою долгую жизнь он познал многие тайны, но в этот день на сердце старца легла тяжелая тень. Он сидел на берегу океана времени и смотрел, как волны смывают замки из песка. На его глазах прекрасные янтарные птицы рождались, пели звонкие песни, а затем старели и превращались в звездную пыль. Сундар Гауранга вспомнил прожитые годы, ушедших друзей и былые царства, которые теперь лежали в руинах. Неужели все в этом мире рождается лишь для того, чтобы увянуть и исчезнуть? С тихой грустью прошептал он, и в его голубых глазах блеснула слеза. В тот же миг пространство вокруг замерло. Ветер стих, а из самой глубины его собственного сердца разлилось невероятное, ласковое тепло. Из этого сияния соткался величественный силуэт, это был Параматма, Всевышний, Сверхдуша и верный хранитель, который всегда невидимо шел рядом с ним через миллионы жизней. Он улыбнулся, и его свет развеял всю грусть Сундар Гауранги. «А мудрый Сундар Гауранга, почему ты плачешь о том, что никогда не умирало?» Его голос прозвучал, как перезвон тысяч серебряных колокольчиков. «Посмотри на этот океан. Не было такого времени в летописях Вселенной, когда бы не существовал я, ты или все эти великие правители миров. И в будущем никто из нас никогда не перестанет существовать. Но как же так?» Удивленно спросил мудрец, устремив пристальный голубой взор на увядающий бутон волшебного цветка. «Я ведь прожил долгую жизнь и ясно вижу, как стареет все вокруг. Как маленькое зернышко становится могучим древом, а потом засыхает и падает в землю. Это лишь смена волшебных нарядов на великом балу жизни», — ласково ответил Параматма. «Душа, воплощенная в материи, просто меняет свое облачение. Сначала она носит нежные одежды ребенка, затем и яркие одежды юноши, а после — мудрые одежды старца, в которые ты облачен сейчас. Когда земной наряд изнашивается, душа оставляет его и переходит в новое тело, словно путник, переступающий порог нового замка. Того, чей разум трезв и чист, эти перемены не могут испугать. Ведь то, чем пронизан весь этот мир, абсолютно неразрушимо. Ни одно оружие, ни одно заклинание не способно уничтожить бессмертную душу. Но почему же тогда это ранит?» Мудрец прижал руку к груди. «Почему сердце до сих пор сжимается от зимней стужи и плачет от потерь? Радость и горе, зима и лето — это лишь облака, бегущие по небосводу», — прошептал Всевышний, и вокруг них на мгновение закружился пушистый снег, тут же сменившийся ароматом цветущих лугов. «Они приходят и уходят, едва касаясь твоих чувств. Научись проходить сквозь них, как солнце проходит сквозь туман, оставаясь невозмутимым. Тот, кого не могут сокрушить бури невзвод и не ослепляет блеск мимолетной радости, кто всегда спокоен, воистину достоин освобождения из оков этого мира». Сундар Гауранга посмотрел на свои руки и увидел, что сквозь земные морщины пробивается внутреннее сияние, которое стало ярче любого солнца. Его голубые глаза вспыхнули осознанием. «Значит, мое тело — это лишь хрупкий кокон, а я — бабочка, которая вечна». Улыбнулся он. Именно так, эхом отозвался Параматма, растворяясь в его сердце океаном чистого света. «Все материальное обречено на исчезновение, но ты — вечная искра моего пламени. Разожги свой огонь, отбрось страх и шагни навстречу своей судьбе». Мудрец поднялся. Вокруг него снова шумели волны океана времени, но теперь его голубые глаза смотрели на мир с абсолютным спокойствием. В этих волнах он видел не гибель, а бесконечный, прекрасный танец вечной жизни.